Мой дядя жил недалеко от городка Винтер, штат Висконсин, в лесной хижине, которую построили на малоосвоенном людьми рукаве Чиппевва-Флуэджи. Когда мне было около 10, приехал погостить к нему. С двумя моими двоюродными братьями проводил летние каникулы, мы купались и ловили рыбу. Однажды в 3:45 ночи дядя разбудил нас, грубо растолкав каждого, и сказал, что пора рыбачить. Было еще очень темно, и мы, ребятня, выглядели немного сбитыми с толку. То в кромешной тьме, черт возьми, ходит на рыбалку. Не обращая внимания на вялое сопротивление, он потащил нас к пристани, где держал свою маленькую рыбацкую лодку, быстро спустил ее в воду и погреб подальше от берега. Все это время на нашем берегу было слышно ритмичный стук, который в полной тишине казался в 2, а то и в 3 раза громче. Мы были немного напуганы необычным поведением нашего родственника. С момента, как мы спешно покинули дом,